раз полетели за картоночку. Ну да ладно, чё уж там, на точку цели идем. Это уже другая карта, красная бочка, правда. Ой, блин, частичка. Эй, даем батон. Ну, я в целом понимаю, с какой точки они пойдут. Вот оттуда. Я понял, по мне тоже чихать начали. Какого черта? Ладно, окей. Фугасик. Хватаем фугасик. Так там все легкие танки, але. Сейчас я их встречу объятиями. Вот, допустим, на-ка! Окей, поняли. Не получится сделать. На-ка! О, вот. На-ка! Какого? Я что, мазила? На-ка! Во, неплохо. Да чё ты меня поливаешь огнем? Надо бы тебе эту системочку подрубить. На-ка! Да как тебе дать? Пожевать кое-что. Нет. Во, хорошо. Ой. Вот этого гада я ненавижу. Вот этого гада я ненавижу. На-ка! Какого? А какого черта? Какого черта гусеницу не сбил? Этому гаду. На-ка! Какого черта? Погоди, а какого? Ой-ой-ой. Да иди ты нахрен. Ай. Да иди ты нахер. Стану идите вы нахер, дайте мне убить. На-ка! Ну тут не... Да твою ж, чё вы там нападаете тупо? Ну я один нормальный тут хреначу его. А ты чё забился, мышонок? На-ка! Да ну идите вы нахрен, дайте убить. На-ка! Затих. Так, ты, чел. На-ка! Сейчас будет, сейчас все будет. На-ка! Скотина. Ой-ой. Так у нас тут еще и танчик какой. Вкусненький! Такой. Ой, вот это тоже вкусненькая хрень. Вот он прям такой вкусненький. Так и хочется! Бить. Нам для хамуха тоже меня! Поливаешь огнем, скотина. Да ну иди нахрен. Да ну иди ты нахер. У меня тут самого проблемы. На-ка! Как тебе орудие-то повредить? Идите вы нахрен. Ну дайте вы мне нормально что-то сделать-то. Чё вы мешаетесь? Чё вы там бегаете, маленькие? На-ка! Ага, да, точно. У тебя ж тут хренов такой. Ой, я понял, куда бить. Я понял, надо во внешний модуль. Я понял. Алло, гараж, какая нахер помощь в уничтожении? Это я его убил, алло. На! На-ка! Да. Чё за... Ну чё ты? Ну вот. Ох, зря ты это делаешь. Вот зря ты это делаешь. Вот мой браточка в небе сейчас тебя нахрен убьет. Чё тут за небесные приключения, Буратино? Буратино, блин. Я этого хеликоптера никак не могу даже убить. Где? А, вон наш поток. Он меня даже не тронул. Интересно, почему? Ну ладно. Да иди ты. Да иди ты нафиг. Отстань. Вот не надо было фигачиться. Чел, ты ему гусенку пробей. Вот так вот. Ты ему гусенку пробей. Да, твою мать, куда ты?
Ты куда ты лезешь? Класс. Да. Чё за ангар маленький? Так. Фу! Отлично. Так это у нас ракетный. Так ты у нас ракетный. Ай-яй. Ах, да, точно. У нас тут есть ведь этот братик, краб. Ядрён бабуин. Все, попёр, давай уходим. Уходим, попёр, давай. Все, я напердел. Я ухожу. Я напердел. Все, я ухожу. Я к этому отношения не имел. Я ничего не делал. Это не моя хата. И вы ничего не видели. Так. А вот этого челика я бы кокнул. Ну так как бы еще легкий есть. Маленький гад. Ну-ка, как бы... Как обычно мешают скотина! Чё вы там все его мучите? Почему я не могу? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Чё? Тогда я тебе гусенку забил-то. Пожалуйста, на-ка. Чё ты пердишь на него? Чё ты пердишь на него? А? Чел. Ё-моё. На-ка. Окей, я тебя понял. Я тебя понял, батук. Я тебя понял. На-ка. Так тебе вообще посрать. А какого черта? Вот, на-ка. Гусеница повреждена. Отлично. Это мой шанс. Это мой час. На! Сдохни. Но у него больше шансов, чем у меня, алло. Какого хрена? Да меня там двое окружили, заразы. Зато победили вообще неплохо. Правда, со вторым местом. Но ничего. Ну и на вот такой ноте мы будем заканчивать наш ролик. Всем спасибо за просмотр этого юморного ролика. И всем пока-пока. Подписывайтесь на канал Танкоменчик.